Так, всем привет! Решил заснять видео о причине свиста ремня на машине Renault Logan 2011 года, 1.4 двигатель, без кондиционера, гидроусилитель, ну, в принципе, все. Значит, проблема такая, то есть где-то 1,5 года назад начал подсвистывать ремень генератора, то есть при нагрузке, то есть там включаешь обогрев заднего стекла, и он начинает свистеть. Свистит, свистит, потом перестает, потом опять начинает, то есть бывает, что и без нагрузки, то есть достаточно включенных фар, он тоже остановился на перекрестке, он начинает подсвистывать. В общем, искал причину, проверял натяжку ремня, шкивы, состояние ремня, то есть видео пересмотрел кучу, ничего не нашел, то есть все было в порядке, то есть и случайно вот, так сказать, выяснилась эта причина, и вот хочу рассказать. То есть загорелась зарядка у меня, да, на приборке, то есть пропала зарядка. Значит, тоже посмотрел видео, подумал, что возможно щетки, заказал, ну, в принципе, да, в них дело было. Значит, вот тут видно, да, на фотографии, значит, выработка на кольцах, да, вот генератора. То есть достаточно уже большая выработка. На одном внутреннем меньше, на внешнем больше. И вот видно, что вот здесь вот уже такая черная выработка. То есть, видимо, уже был плохой контакт и уже как подгорала, может быть. Да, то есть вот видно, да, насколько она глубокая. То есть и после замены щеток свист резко пропал, да, то есть, ну и вот, кстати, перед вот этим загоранием зарядки на панели приборов где-то за месяц вот ремень усиленно свистел. То есть он свистел уже там при малейших нагрузках, то есть фары включаешь, он уже начинает свистеть. Вот. И в итоге щетки кончились. Да, то есть после замены щеток ремень вообще ни разу не пикнул, не свистнул. То есть любые нагрузки даешь, все хорошо. Да, то есть причина свиста ремня была именно в стирании щеток, в их неправильном стирании. То есть проблема уже началась где-то 1,5 года назад, и вот все эти 1,5 года он так вот подсвистывал частенько. То есть здесь причина в чем, да, то есть неправильное пятно контакта, да, вот здесь вот уже глубокая ямка, эта ямка уже, чем вот здесь вот, да, то есть не знаю, видно, не видно. И получается щетки, опираясь, да, то есть неравномерно стачивалось, то есть пятно контакта было неправильным, и, видимо, из-за этого происходила дополнительная нагрузка, которая приводила к свисту ремня. К свисту ремня, и вот причина была в этом. То есть, если у вас подсвистывает ремень, это касаемо, наверное, любой машины, не обязательно это Renault Logan. То есть, вот возможная причина это щетки. То есть, ну, щетки и вот неправильный, ну, как неравномерный износ их, да, то есть уже большая выработка, то есть и получается, что пятно контакта неправильное, то есть вот эти вот боковые буртики, они мешают щетке правильно соприкасаться, то есть возможно как-то ее тоже подтирают. В общем, генератор решил оставить пока этот, значит, купил реле напряжения, то есть щетки, да, так называемые, сейчас покажу. Так,
ну вот, получается, родные щетки, да, Валио. То есть здесь, здесь они вот родные, 11-й год, машина 11-го года. Ну и видно, да, что щетки там уже стертые. То есть уже стертые. Купил, получается, щетки, не оригинал. Но в принципе все встало, все хорошо. Да, то есть вот это, которые стояли, Валио. Щеточный узел. Вот, которые щетки новые купил, я их сразу подточил. Особенно ту, вот, которая, то есть, которая вот на это кольцо опирается. То есть, сразу подточил по ширине. Да, то есть по ширине, чтобы она спокойно вот в этот паз входила. Да, то есть, если ее не подтачивать, она не входит, либо же как бы будет подзаклинивать, да, и это тоже приведет к ее к свисту ремня, ну и то есть неправильный контакт. Значит, поэтому если без замены вот этих колец, да, там генератора, то надо подтачивать щетки, да, то есть по ширине, чтобы она входила в этот паз и ну, было правильное пятно контакта. Вот, то есть поменял, поставил, все, зарядка показывает, ну, то есть не горит, значит, ремень ни разу не пикнул, да, повторяю еще раз, то есть причина была в этом. То есть свиста ремня, то есть уже катаюсь на протяжении месяца, ремень ни разу не свистнул, да, то есть при любых нагрузках, то есть все нормально. Причина была вот именно в ну, даже не износе щеток, да, то есть 1,5 года назад они еще не были изношены, то есть они еще, то есть, но, видимо, уже они там плохо входили, да, то есть узкая канавка, да, и вот получается, что пятно контакта неправильное, возникает, видимо, какая-то нагрузка дополнительная на генератор и начинает просвистывать ремень. Вот так, тут не знаю, надо кому не надо по генератору. Тут номер. Так. Генератор тоже получается родной. Так, ну вот он. Такого вида. Так, ну в принципе все, что хотел сказать. Всем удачи, счастливо.